Всем привет! Рада видеть вас сегодня на канале. И мы будем разбирать сегодня мой личный ответ на такой вопрос, как найти себя. Это один из самых популярных экзистенциальных вопросов, которые возникают у людей разного возраста, в разные периоды их становления и развития, по разным причинам. И сегодня не будет видео, в котором я отвечу вам, как найти себя. Потому что ответа на этого вопроса не существует, если вы пытаетесь услышать его со стороны другого человека. Я сегодня расскажу свои мысли на тему того, как можно ответить на этот вопрос для себя, чтобы приблизиться к нему и чтобы встать на тропу этого самого поиска. Так что сегодня у нас рубрика «Мудрость», и мы с вами начинаем. Итак, первое, что хотелось бы сказать. Когда вы задаете вопрос, как найти себя, вы уже есть. Идея в том, что многие люди вопрос «найти себя» включают обесценивание того, что есть уже в их жизни. То есть, условно, я на какой-то точке Б нахожусь, у меня вот такая жизнь, такое окружение, вот такая деятельность, вот такие вкусы, интересы. И когда я говорю, как мне найти себя, это означает, что я не вижу и не учитываю то, где я уже есть. То есть я думаю вперед о будущем, я не в настоящем. А по факту наше «я» первично строится из момента сейчас. И это очень важно понимать, что вот этот вопрос, как найти себя, почему он многих гоняет в депрессию, в грусть, в расстройство. Почему? Потому что мы думаем о чем-то там в будущем, и тогда жизнь сейчас теряет смысл. Если я там в будущем себя еще не нашел, то сейчас моя жизнь — это не то, что я хочу. Для психики это очень сложно и тяжело. Поэтому первое, что важно понимать, вы уже есть. Это вот что мне хочется донести. Вы сейчас на какой-то точке, этапе, моменте формирования своей жизни уже есть. По сути дела, осталось только вспомнить, кто вы. То есть мы себя не ищем, мы себя скорее собираем. Когда мы приходим в эту жизнь, мы просто вспоминаем, что кто во что верит, да, наша душа хотела для нас заготовить, что мы выбрали для себя в этой жизни. Мы вспоминаем, как нам в этом мире, потому что однажды уже были здесь. Мы как бы собираем себя. Если вам не близка эзотерика, да, то мы собираем себя, мы не ищем. Мы собираем мир по пазлам, вот эту большую картину. Также мы собираем себя, свою личность, но на самом деле мы не себя собираем, мы идентичность собираем, потому что у нас есть идентичность, личность и душа отдельно, да, если в душу не верите, то легче объяснять просто идентичность. Так вот, мы себя просто собираем, формируем, изучаем, мы не потерялись. Вот первое, что хочется сказать, мы не потеряны, изначально приходим сюда. Мы можем не слышать себя, мы можем уйти от себя, забыть, кто мы были. Мы можем вспомнить, кто мы есть, но мы не что-то, что там где-то в будущем мы должны найти. Нет. Вот самая большая, и не хочу называть это словом ошибка, но, скажем так, самая большая сложность людей состоит в том, что они себя не осознают сейчас. Да, и нас, к сожалению, так часто учит общество. Вот вырастешь, вот найдешь то самое, вот встретишь вот это, вот тогда заживем. У нас у очень многих людей изначально закодировано откладывание жизни на потом. Вот там, когда я закончу 30 корочек, отработаю 100 лет, на старости лет я куплю себе дом, и вот тогда я скажу, что моя жизнь была счастливая. И что такое кризис 45 лет? Да, вот бальзаковского возраста. Это когда люди, как им общество сказало, построили дом, посадили семечко, заработали капитал, им исполнилось 45, и вдруг они поняли, что они несчастливы. Вдруг они поняли, что они не знают, кто они. Вдруг они поняли, что они себя не помнят, не знают, что они делали все эти 45 лет. Почему это происходит? Потому что общество нам сказало, что мы должны куда-то идти искать себя, потому что тогда мы на него работаем, тогда мы условно в структуре государства, тогда мы приносим какую-то пользу, мы биоматериал расходный, который нужен для построения вот всей этой структуры. Нам не давали часто возможности проявляться в детстве, в юношестве так, как мы хотели, и поэтому нам кажется, что там где-то вот
в будущем мы себя найдем. На самом деле нам не надо себя искать. Мы себя просто формируем. И вот мне хочется, чтобы вы прям услышали эти слова и поняли, в чем суть. Когда после 45 лет человек понимает, что я эту жизнь проживал по каким-то сценариям, алгоритмам, забывая вот о моментах каких-то важных, он не становится счастливее в точке Б. Вот там где-то найти себя, он может себя до конца дней своих не найти, потому что это навязанное ощущение. Вот это вот найти себя, это навязанная штука. Обществом, которое делает так, чтобы мы, живя свою жизнь, не успевали себя вот находить, вспоминать. Потому что если ты себя чувствуешь, если ты знаешь, что ты уже есть, ты не захочешь на кого-то там работать, ты не захочешь подчиняться, ты не захочешь потреблять. То есть ты просто будешь, у тебя фокус будет в другом месте. Поэтому социуму невыгодно, чтобы мы пробуждались, чтобы мы себя осознавали, находили. Ему выгодно, чтобы мы бездумно следовали структуре и системе, которая пообещала нам где-то в будущем, когда мы там отпахаем на нее пол своей жизни, дать нам возможность что-то раскопать, раскрыть и понять. Почему многие молодые люди, талантливые, классные, современные, они, боятся там уходить с работы, бросать университеты, потому что им кажется, что без этих штук они себя не найдут. Сейчас вот я пойду за собой, а кто мне пообещает, что будут деньги, а вдруг не получится? Нет, я лучше пойду работать там на кого-то, потому что тогда все будет стабильно. Вот у очень многих людей вопрос поиска себя связан с тем, что они вне системы, вне структуры, не понимают, что они уже есть. Вот сейчас, на данный момент они уже есть. Это первый пункт, который мне хочется раскрыть в этом, скажем так, монологе. Следующий момент. Как найти себя? Перестать задавать этот вопрос другим людям. Я очень открыта к вопросам своей аудитории, но у меня всегда один и тот же ответ на данный вопрос. Не спрашивайте это у меня. Найти себя можно только исследуя собственную жизнь. Не задавая это вопрос нумерологам, астрологам, не задавая это вопрос каким-то людям-экстрасенсам, не задавая это вопрос родителям, друзьям, кому угодно. Вы можете найти себя только пробуя это на собственном опыте. Поиск себя — это путь, это ошибки, это пробы, это изучение, это вперед-назад, это все, что мы проходим. То есть найти себя — это не точка Б, которую я себя найду, а это весь процесс. Это уже поиск. То есть когда мы ищем себя, это тоже наш путь. У меня есть любимая цитата, звучит она следующим образом. Где наше внимание, там накапливается энергия. Если мы задаем этот вопрос кому-то там, то мы вместо того, чтобы тратить свою же энергию, скажем так, на формирование себя, на поиск себя, своей вселенной, мы этот вопрос собираем и отдаем свое внимание другому человеку. Кто-то еще заодно скидывает ответственность, что вроде как, сейчас я схожу, сейчас мне расскажут, и тогда я себя найду. Потом человек выходит, допустим, с какой-нибудь консультации, терапии, и думает, как так, я деньги заплатил, а себя не нашел. Потому что вы себя не находите у людей, которые вам могут сказать что-то. Вам могут подсветить дорогу, вам могут помочь, вас могут направить, в конце концов научить, но вас не находят. И вам не помогают найти. Вам дают эти пазлы, картины. Вы приходите к одному человеку, он вам что-то про вас рассказал, вот тебе пазл. Вы читаете книгу, вот тебе пазл. Вы учитесь в заведении, вот еще один пазл. Родитель вам сказал какую-то мудрую вещь, вот еще один. Вы себя собираете. Поэтому вопрос, как найти себя, бессмысленно задавать другим людям. Вы можете прийти и сказать: я не знаю, как действовать в данной ситуации, подскажите мне, что я могу сделать. И тогда вы ищете себя, но, допустим, с помощью инструментов, которые есть у других людей, пожалуйста. Но фокус должен быть на себе. То есть я себя ищу, я себя открываю. Не я кому-то там сказал и на кого-то понадеялся. Вы так себя не найдете никогда. Это очень важно понимать. Искать себя для того, чтобы нужно иметь волю и желание себя найти и открыть. И не нужно смущаться, что вы в данной точке пока себя не открыли. Это происходит у всех по-разному. Это нормально, это абсолютно нормально, что кто-то в 21 год уже известный, популярный, классный, успешный с точки зрения общества, и не факт, что он счастлив на самом деле. Кто-то до 40 лет пытается разобраться с элементарнейшими вопросами в своей жизни. И то, и другое — это путь.
путь поиска себя, формирования себя. И очень важно понимать, что нет стандартов здесь. Не ориентируйтесь вы вот там направо-налево. Да, у нас есть мышление такое, мы очень много сравниваем, особенно, скажем так, когда сейчас век социальных сетей, век открытости, да, когда ты везде можешь посмотреть, у кого сколько денег, какая аудитория, там, я не знаю, кто что покупает. Раньше такого не было, люди жили в более закрытых, скажем так, структурах. Но, тем не менее, мы можем возвращать фокус в точку опоры, а я кто сейчас? Или хорошо, я не знаю, кем я буду там завтра, да, но я на сегодняшний день кто? Вот вместо того, чтобы задавать вопрос другим людям, как найти себя, заведите себе привычку ежедневно, просыпаясь, если вы вот сейчас озабочены этим вопросом, себя спрашивать, кто я сегодня? Что я хочу сделать сегодня? Какой вклад в свое формирование я могу принести сегодня? Вот в чем дело. Тогда вы, может быть, даже не зная, кем вы будете там, вы делаете то, что сегодня для вас актуально. Вы себя создаете, не ищете, не надо искать, никто не потерялся. Создаете себя каждый день. Вот я сейчас говорю, возможно, простые вещи, а для кого-то они будут вот таким вот звенящим хлопком, потому что мы очень сильно вот в этой установке убегаем туда, где нам не нужно быть. То есть по факту фокус внимания должен быть здесь, на мне. Я сейчас-то кто? Мне как сейчас от моей жизни? Не нравится? Хорошо, пойду меняться. Но типа, что я могу сделать для того, чтобы мне было лучше? Не из разряда пойду себя искать, ведь я совершенно себя потерял. А из разряда хорошо, сегодня мне плохо. Как я могу сделать себе лучше? Да, ну то есть какой мне нужен пазл для того, чтобы поменялась жизнь на данном этапе, не там где-то через 10 лет. Поверьте мне, то, что вы сейчас думаете о себе через будущие 10 лет, может поменяться кардинально в процессе вашего пути. Я 3 года назад не знала, что буду такого формата видео записывать сюда. Ну, как бы, меня сюда привело, вот я в этой точке, я каждый день работаю, чтобы это развитие происходило. Вот. Третий момент, очень важный, который бы хотелось понять, когда вы задаете вопрос, как найти себя. У найти себя нет финальной точки. На самом деле ее нет. Финальная точка, где больше ничего не происходит, это смерть. Ну и после нее, если вы верите в это, да, я верю, происходит жизнь. Так вот, у найти себя нет какой-то финальной точки Б, о которой мы говорили в начале видео. Это не задача, которую можно выполнить и поставить у нее галочку, что «О, я себя нашел». Вы, когда в эту точку придете, поймете, что есть куча еще другого, что вас формирует. Так вот, по факту, жизнь, сама жизнь, в чем смысл жизни? В том, чтобы искать себя. Но не из разряда печалиться о том, что я не знаю, кто я, а чтобы вот формировать, пробовать, опыт, ошибки. Это все и есть поиск себя, понимаете? Как бы поиск себя – это тоже путь. Не знать своего пути – это тоже путь. То есть это как вот бездействие – это тоже действие. Так вот, если вы себя не нашли, это тоже путь. То, что вы пока что себя ищете, это тоже путь. Это вот и есть вот этот поиск себя. И это абсолютно нормально. Это классный процесс. Но, к сожалению, если есть понимание, что найти себя можно только когда есть какая-то там точка Б, то весь поиск, процесс, он обесценивается и не ощущается как что-то важное, как вклад. Так вот, как я уже сказала, найти себя – это не галочка в дневнике о том, что вы выполнили свою работу. Это путь длиной в жизнь, это систематический, разный, контрастный, большой процесс. И если мы говорим с точки зрения эзотерики, то душа приходит сюда конкретно, она инкарнируется для того, чтобы что? Для того, чтобы развиваться, находить для себя смыслы и получать опыт. Все, смысл жизни в том, чтобы жить жизнь. Не чтобы думать, как себя найти, а жить эту жизнь так, как можно жить лучше на сегодняшний момент. Я хочу вам зачитать кусок своего поста, в котором я как раз отвечала на этот вопрос, для того, чтобы еще немножко раскрыть это видео. Поиск ответов, которые возвращают вас к себе, и есть смысл существования. По крайней мере, в этом воплощении. Поэтому нельзя просто взять и найти себя в 1 секунду, в 1 день. И это нормально, что кто-то из вас чувствует незавершенность в ответе на данный вопрос. Так и должно быть. С тобой все в порядке. Ты есть вечный поток энергии, познающий свою суть бесконечное количество раз. Тебе не надо себя искать. Все, что требуется, это начать осознавать. Ты уже есть. Ты не потерялся. Если ты есть, зачем тебе что-то искать?
Когда ты в этот опыт идешь, когда ты изучаешь мир, когда ты познаешь разные контрасты, дуальность, когда ты ошибаешься, когда ты продвигаешься, это и есть путь, это и есть узнавание себя. Как мы еще можем себя узнать, если мы не пробуем? Если мы вот родились и нам скажут, тебя зовут вот так, ты веришь вот в это, да, у тебя такая религия, мы тебя вот в эту школу отведем, потому что у тебя должны быть художественные способности, ведь ты наш как бы продолжатель, у нас у всех они есть. То есть нам с детства очень много вешают ярлыков, кто мы, зачем мы и так далее. Мы себя с детства не знаем, у нас кругом одни роли, что нам сказали родители, да, что нам сказали в садике, в школе. Мы вот живем, есть какие-то роли, дипломы, статусы и так далее. И это нормально, да, так устроена социальная жизнь, социальный мир. Но вот помимо всего этого есть что-то еще. И вот отсюда вопрос, кто ты? А кто ты без этого всего? Да, твои дипломы, твои статусы какие-то, твои заслуги, таланты, это все важно. Это все тебя формировало. И возникает вопрос, кто я? Кто я внутри? Не во внешнем вот этом всем, а кто я внутри? Потому что ощущение, что мы должны быть кем-то, что должна быть какая-то категория, классификация, да, вот я вырасту и стану там кем-то. Это иллюзия, потому что кроме внешнего есть внутреннее. И я хочу продолжить зачитывать свой пост. Спроси себя, кто я есть, что есть внутри меня. Это и есть ответ на вопрос. И пусть на данный момент ты позволишь себе просто быть этим. Все остальное придет само, шаг за шагом. И оно приведет тебя не к тебе, оно лишь даст тебе еще больше знаний о том, что ты уже есть. Не ищи, будь. И это основная философия, которую я хотела вам донести. Я надеюсь, что у нас с вами получилось вместе поразмышлять, уйти в глубину. Возможно, вам захочется записать какие-то вопросы, возможно, вам захочется прочитать полностью пост, который я писала. Я оставлю его внизу в комментариях к этому видео. Я благодарю вас, что вы были со мной, и очень надеюсь, что это видео послужит вам пользой, и мы с вами увидимся в следующий раз.